Здравствуйте, уважаемый фонд и неравнодушные люди. Меня зовут Качкина Валерия Святославовна, мне 24 года. Примерно 5 лет назад я переболела ковидом, и спустя полгода после этого случился дебют моего аутоиммунного заболевания. Я прошла всех ревматологов своего родного города, Уфа. Также я была на госпитализации в НИИ имени Насоновой, Москва, и последние несколько лет я наблюдаюсь у врачей из центра имени Алмазова, Санкт-Петербург. Я сдала все иммуноблоды и прочие анализы для того, чтобы уточнить, что это у меня за заболевание, но, к сожалению, диагноз установить так и не удалось. Также хочу отметить то, что спустя 3 года после моего заболевания заболела и мама. У нее рак 4-й стадии на данный момент, и она проходит сложное химиотерапевтическое лечение. Я прошу о помощи в сборе средств на анализ, который мне назначил врач из Алмазова, Санкт-Петербург. Анализ называется полногеномное секвенирование. Самостоятельно собрать средства я не могу, поскольку из-за своего самочувствия я мало работаю. Также, когда случается рецидив, я выпадаю из жизни на пару месяцев, поскольку восстановление тяжелое и рецидив проходит очень тяжело. Мне пришлось коротко постричься, и у меня выпадают зубы, из-за чего моя дикция страдает. Но и страдает самое главное кожа на руках. Я ювелир. С такими руками работать очень тяжело и болезненно. Даже не то, что работать, а заниматься бытовыми вещами. Также я сейчас ухаживаю за своей мамой, поскольку ей месяц назад, 11 ноября, сделали операцию на головной мозг, и теперь у нее последствия после этой операции. Соответственно, я на работе бываю мало и редко, и самостоятельно накопить на анализ я не могу. Его нужно сдать желательно как можно скорее, поскольку весной, это где-то в апреле, может опять случиться рецидив, который я переношу очень тяжело. Прошу, пожалуйста, помочь с сбором средств на анализ в размере 200 000. Большое вам спасибо.